На врачах этой больницы лежит особая ответственность. От качества их работы зависит не только здоровье пациентов, но и безопасность сотен тысяч людей, пассажиров железнодорожного транспорта. Задачи по обеспечению профессионального долголетия пациентов диктуют развитие новых направлений высокотехнологичной медицинской помощи. Мы имеем лицензию и оказываем высокотехнологичную медицинскую помощь по 6 направлениям. Это челюстно-лицевая хирургия, урология, гинекология, колопроктология, абдоминальная хирургия и онкология. Одним из современных решений для улучшения качества жизни пациентов стало лечение храпа, который зачастую связан с задержкой дыхания и способен привести к серьезным проблемам со здоровьем. Храп может быть без остановки дыхания, если задействованы какие-то анатомические структуры до дыхательного горла. То есть человек храпит, дыхательное горло открыто, он продолжает дышать, кислород у него ночью не снижается. Храп, который действительно крайне опасен для жизни. Это храп, который связан с остановкой дыхания. На базе дорожной больницы действует специализированный сомнологический центр, где занимаются комплексным решением проблем сна. При помощи особых аппаратов врачи снимают показания для точной диагностики причин храпа. Грамотное лечение храпа зависит только от очень скрупулезного, грамотного и очень четкого определения анатомического субстрата, который дает вибрацию звука. Если мы понимаем механизм храпа, то мы можем управлять этим процессом. Революцией в лечении болезни остановок дыхания во сне в свое время стало внедрение метода создания постоянного положительного давления в дыхательных путях. Маска, дыхательное горло, шланг и компрессор. Что делает компрессор в этот момент? Он начинает дуть и открывает дыхательное горло. Значит, человек перестает страдать остановкой дыхания во сне. Сегодня врачи дорожной больницы освоили также инновационную технологию оперативного решения проблемы храпа с помощью бескровного хирургического вмешательства. Устанавливается 2 или 3 специальных небольших небных имплантов с помощью специального аппликатора. После этого подвижность мягкого неба уменьшается и выраженность храпа значительно уменьшается. Впервые на Урале подобную операцию провели 2 года назад на базе железнодорожной больницы в Екатеринбурге. Перед введением импланта снимается лепесток, нажимается предохранитель. Спокойненько дышим. Определяем место, среднюю линию. Вот твердое небо, вот первая линия. Вводим имплант до среза. Порой проблемы дыхания во время сна обусловлены искривлением носовой перегородки или анатомическими препятствиями в глотке. Хирургическая или стоматологическая коррекция значительно облегчает или даже полностью устраняет симптомы заболевания. Ряд других операций мы тоже, безусловно, делаем. Это и работа с нижними носовыми раковинами, с перегородкой носа. Кроме того, медики дорожной больницы справляются с целым рядом других заболеваний и недугов, которые могут возникнуть у машинистов и представителей других железнодорожных профессий, вынужденных работать в сложных условиях. Важно, что наработанные методики и современные технологии доступны теперь для любого человека.